Верховній раді саме зараз пропонують поставити на облік хлопців в ТЦК і робити це вже з 14 років, аби класні керівники у школах співпрацювали з ТЦК. Чи можлива така ситуація, що такий законопроєкт дійсно приймуть у Верховній Раді? Ну покалзи ви заув... за його... да то тобто, сну. Я думаю, що Как только закончится война, да, то есть будет перемирие, он где-то каким-то образом пройдет в конечном итоге. Сейчас, конечно, Зеленский перед выбором точно его подписывать не будет, гарантирую вам. То есть э, от Зеленского хотят избавиться, но, скорее всего, Дональд Трамп только ему рейтинг натягивает, да, и шансов, конечно, особенного Петра Порошенко нет ни единого, особенно во втором туре против Владимира Зеленского, поэтому, скорее всего, Зеленский останется президентом. А если он пойдет, а если он не пойдет, то пойдет Залужный и станет президентом. Если не пойдет Залужный, то Зеленский пойдет.